Несколько слов о смазке инструмента. Безусловно, что любой механизм должен работать в смазанном состоянии. В данном случае эти кусочки эрудит, хоть они и старые, но не являются исключением. Причина банальна, сейчас я покажу. Отведу пружинку немножко и слушаем звук. Смазка – простая операция, не требует много времени, усилий, а требует всего несколько капель масла. Все. Проблема решена. Всем удачи, хорошего дня, смазывайте свой инструмент.